Играя в эту игру, не складывается впечатление, что это песочница. Скорее, это комната, где ты считаешь себя богом. Как насчет того, чтобы заглянуть со мной в дебри Гурбокса и осознать, что все, что происходило в старой версии Anima City, это лишь начало. Именно для вас я и подготовил этот кладезь новых находок в игре, которые я растянул на две части. Тут будут теории подписчиков, личные теории, старые и новые добавления, возможно мы дотронемся до бэкрумса и много того, чего вы не знали. Спасибо тем, кто делился своими идеями и личными поисками об игре. Ваша активность ценится мной. Он вернулся. Observer – самый жуткий босс игры, который существует на данный момент. Его внешний вид пугает даже вне босс-файта. Во всех версиях, как мы помним, Observer с картой Legacy имеет такую текстуру, достаточно пугающую, если данный персонаж еще появляется позади нас. Но в некоторых бета-обновлениях можно найти модель персонажа с обезображенным искривленным лицом. Иногда эта текстура помечается как новая, иногда как старая модель. Ее почти невозможно встретить, а в файлах игры она либо полностью отсутствует, либо зашифрована. Мне удалось сохранить лишь этот фрагмент, ведь как бы я позже не старался ее найти, ничего не удавалось. Эта версия босса появляется крайне редко, но все же она существует в игре. Ну а кто такой Observer или же наблюдатель? Если верить лору, то это одна из версий Фила Тимского из другой временной линии, подобной версии Курс. И что должно было произойти с ним, что из такого он стал таким? Как мы помним, Фил Тимский не самый лучший чувак в этой вселенной. У него был друг Гарри Сота, который за содеянное с ним пытается уже долгие годы отомстить Филу. И есть пару примерных теорий на этот счет. Observer – это Фил, которого все-таки удалось победить Гарри. В одной из своих битв Гарри Сото все-таки отнял у Фила Тимского разрушитель и сделал это. Не самая долгая версия раскрытия лора, но зная весь сюжет Гурбокса, можно понять, что это может стать будущим каноном. Вторая теория. Вторая теория, которую я смог выяснить, связана уже с тем, что каждый игрок это отдельная версия Фила. Это подтверждается основным сюжетом. И в одной из временных петлей Observer либо изначально является в такой форме, то есть его рождение, его друзья и просто все, что его окружает, выглядит как 2D искаженные текстуры. Либо его внешность это случайность при использовании разрушителя реальности. Его более жуткая текстура также может говорить, что Observer не один, а два. А второй босс это результат кого-то за пределами нашего обзора, ведь мы не знаем, откуда он пришел и прочие мелочи, которые сильно влияют на концепт построения сюжета. Конечно, это если полагаться на первую теорию, но говоря про вторую теорию. Если Фил в своей вселенной в действительности выглядит так, а его внешний вид говорит об отсутствии в данном измерении разрушителя реальности, то представьте, как выглядят жители города и Гарри Сото. Ты всего лишь человек. Кто играет в песочницы, понимает, что в каждой из таких игр мы буквально бог. Мы не подвержены читам, смерти, урону, наше существование уже объясняется как высшее явление этого мира. Но так уж вышло, что это не работает в Гурбокс. То, что я говорил об Observer, более чем оправдано, ведь разрушитель реальности, тот самый артефакт в руке, который мы носим с самого начала всех обновлений, влияет и на нас. Без него мы никто, обычный Гаредл, и весь сюжет, как это ни странно, крутится не вокруг двух друзей, города, вируса Ункохи или случайных событий в игре, а только вокруг артефакта. Даже Observer, не заимев разрушителя реальности, лишь кусок картона, а его судьбу решают противоположные ему персонажи. В новых версиях, если вам удастся удалить самого себя, вы встретите такую кат-сцену. Фил попадает в то самое измерение, где находятся удаленные предметы. Теперь он удален, а его существование это вечное ничего.
И вроде после катсцены мы заново появляемся на месте спавна. Но давайте не забывать, что филов бесконечное множество из каждой вселенной. И выходит все так, что наш настоящий Фил давно уже плавает в бесконечном отмененном мире. А мы играем за одну из его версий из другой вселенной. Хочу также заметить, что в процессе катсцены можно увидеть другой реалити-крашер. Как он туда попал и что будет, если отменить себя уже в отмененном мире, пока неизвестно. Да, не стоит и забывать, что Фил не последний человек в этом мире. Его знания обширны в этой игре. Он как Рик или Билл под куполом, который удерживает его силу. По-любому он может что-то придумать, или он уже придумал. Теперь нам стоит вернуться немного назад. Одни из самых первых версий, где мы могли случайно выпасть с карты и оказаться у старой хижины, или в Backrooms. Он все еще наблюдает за нами. В Backrooms отчетливо можно было найти следы чьей-то жизни. Стулья расставлены не просто хаотично, а так, будто здесь кто-то был. Комнаты и те же камеры, что есть почти на каждой карте. Уже меньше говорят, что только Гарри Сото может следить за игроком. Напомню, что филов бесконечное множество, и каждый из них это отдельные люди, или даже секта людей, что находится вне игрового процесса. А если отмененные филы смогли выбраться из отмененной локации, то объединять их, конечно, будет отсутствие разрушителя реальности. А тот фил, что стал неуязвимым или обсервером, может спокойно быть одним из них. Ведь разрушитель реальности, который мы можем случайно найти, был сделан не одним филом, а множеством филов, что могли прокачать его до изменений молекул тела или влияния на существ на психологическом уровне. Отсюда и следует, что версий Курс, даже видя нас, не говорит нам что-то внятное или пытается хотя бы быть живым. Он может только бездействовать или нападать. Эксперимент ли это над одним из филов, или он в действительности такой, как обсервер, еще стоит выяснить. Если они, то есть отмененные филы, действительно есть, то и Гарри Сото должен был с ними видеться. Ведь он, как и они, существует вне игры. Ты знаешь исход. Все существующие измерения, как мы поняли, являются каноном, а не просто случайными добавлениями в игру ради веселья. Так же, как и разрушителей реальности, может быть очень много, и пускай это еще и не подтвержденная информация, давайте представим, что отмененный фил или секта из отмененных филов существует, то тогда становится ясно, кто оставляет странные разрушители в игре. Очень странно, играя в игру, случайно найти вещь, которую нельзя скинуть, продать, удалить или кому-то отдать. И любой здравомыслящий человек задумается, почему это находится здесь. Начало строительства Legacy. Между контейнерами один из моих подписчиков случайно нашел разрушитель реальности, который имеет долгую загрузку подбора. Я был уверен, что данное добавление будет случайное обновление с фан-картой или достижением, но то, что он там нашел, было очень странным. Жуткое мрачное измерение, наполненное водой, из которых возвышаются столбы. Чтобы выяснить правдивость этого измерения и понять, что оно скрывает, я сам отправился на поиски. Зашел на новую версию и ничего не нашел, что подтверждает наличие временного события, которое является одной из малых веток, ведущих к чему-то одному. Итак, позже я выяснил, что это измерение называется Liminal House, или же Дом Скорби. Как и из большинства подобных локаций, у меня не получилось выйти привычным способом. На кнопке выхода была надпись «Ты не можешь сбежать». Однако выход отсюда есть. Интересно больше не сама локация, а наличие достижений и взаимодействие кого-то с игроком. Во-первых, я удивился, что данная карта является обновленной версией того самого дома в море. Там нам давали ачивку. Есть кто-нибудь дома? Интересно, что скрывается за этой дверью? Может, ее можно как-то открыть? Я с вами даже когда-то делал догадки, что за дверью, скорее всего, Nextbot кота с маракасами или обезумевший Фил. В новых версиях нам дается уже другое достижение. Знакомое место. Вы смутно помните это место, но не можете вспомнить, откуда оно вам знакомо. Возможно, вы уже бывали здесь. В отличие от старой версии, в новой мы можем залететь внутрь дома, однако ничего там не найдем. На ПК-версии Gearbox дом сильно отличается от того, что мы видели.
Однако поведение NPC все такое же бездушное, мрачный бэкграунд. Однако рядом с домом вы слышите спокойную мелодию. Внутрь дома нельзя попасть, используя дверь, хотя в доме есть интерьер, в котором мы ни с чем не можем взаимодействовать. Интерес привлекает только разбитый монитор с неразборчивыми словами. Чтобы выйти с карты, нам потребуется выключить Game Mode, то есть снять с себя тулган, и только тогда мы сможем выйти. Интересно, что в данном измерении плохие NPC не нападают на нас, да и любые другие Гаределы не пытаются уйти, убежать или хоть что-то сделать. Даже полностью вооруженный Гаредел сдается нам. Куда мы попали? Я не могу точно говорить, но есть пару зацепок на этот счет. Во-первых, как я узнал с Вики по Гурбоксу, то у карты есть еще и вторая версия общения с игроком. В этой версии на кнопке выхода нам говорят «Сдавайся». И когда мы выходим с режима бога, на меню кнопки появляется фраза «Правильный выбор». Только после этого мы можем покинуть карту. Ну а во-вторых, на версии Гурбокса 1.15.5, которую мне скинул подписчик, есть Гарри Сото. Его можно заспавнить, но он абсолютно мертв. Его нельзя оживить, заразить, а долгое взаимодействие с ним крашит игру. Сам Гэри почти весь одет в броню, а его правая рука полностью отсутствует. Я пытался приносить Гэри боссу версии курс, но как итог игра просто крашилась. Единственная моя догадка, которая может быть связана с секретной картой Гарри Сото, звучит так. Он встретился со своим старым другом, но не рассчитывал на жестокость. Разрушитель реальности уничтожил его сознание и часть тела, а дом скорби – это место его былой жизни. И все же, мы помним, что у Гарри Сото каменное тело. Тут, возможно, либо Гэри лишился своей неуязвимости, ну или такими действиями нас только хотят запутать, чтобы никто не пытался найти Гарри Сото, а его тело лишь дешевая обманка. Фух... Что-то мы затянулись с видео. Напоследок я бы хотел рассмотреть две не столь популярные теории от подписчиков, которые мне показались интересными. Они не будут сильно связаны с жуткой атмосферой, хотя в них тоже есть над чем задуматься. Начну с теории Реда. В своем монологе он объясняет, почему маньяки и злые NPC хотят нас уничтожить, а также почему Фил всегда возрождается. Возможно, игрок не человек, а просто клон Фила Тимского. Это доказывает, что мы возрождаемся после смерти. Возможно, мы дальше играем, но за его клона. И у каждого клона есть разрушитель реальности. В босс-файте с Филом в версии Курс может сказать «Я тебя ждал». Или «Вы думаете, что можете меня победить?» На старых версиях игрок играет за Фила, что доказывает, что мы Фил, но только измененный по внешности. Фил буквально управляет реальностью при помощи реалити-крашера, контролирует погоду, время суток и может заспавнить себе оружие и выдать многие функции. А при мультиплеере у нас забирают тулган, и мы становимся обычным игроком. У кого есть тулган, у того мир под контролем. И поэтому маньяки пытаются нас убить, получив разрушителя реальности. А нейтральные персонажи понимают, что мы их создали. Но даже так они возможны из карты Facility, и там производство клонов Фила или маньяков. Да, я не раз слышал готовую теорию о том, что каждый Фил это клон, однако в лоре указывается момент с временными петлями, так что эта теория с Филами не до конца изучена. Однако, момент с агрессивными NPC вполне может быть, ведь та же сюжетная арка Хаос Командера, который является киборгом, не до конца изучена. Вторая теория. Последнее, о чем мы поговорим, это теория от Сани. Санечка лучшего в мире, потому что все Сани имба. Его версия очень похожа на версию Реда, и сейчас вы узнаете почему. Фил выпустил город Вирус, а что если это город Анима-Сити? В ранних версиях Гурбокса Анима-Сити были только мутанты. Интересная теория, то есть Вирус был выпущен только в плохой город? Да, Анима-Сити это как Детройт. Тогда, если описывать общее место, где находились Фил и Гэри, то неудивительно, что Фил все-таки решил выпустить этот вирус. И почему он так повлиял на жителей неблагополучных районов. В результате чего они, то есть жители, полностью обезумели или наоборот приоткрыли завесу тайны. И теперь они знают, что артефакт — это та вещь, за которой они будут следовать до самой смерти.
А что вы думаете на этот счет? Пишите свое мнение в комментарии или ко мне в личку. Будет интересно почитать. Также будьте в курсе всех новостей в нашем специальном телеграм-канале. И не забывайте, что уже на этапе разработки второй видеоролик по теориям, где мы рассмотрим новые обновления, баги и возможных персонажей из вселенной Gearbox. Can I help you?